Няшки-мультяшки, ю-юй, биби. Здравствуйте, дедушки мои, милые, дедушки мои, любимые. Приготовила я вам забавушку. Отгадайте-ка мои загадки. Ночью в небе иногда быстро падает звезда. Звездный камень к нам летит. Что это? Метеорит. Молодец! Крыльев нет, но она для полетов рождена. Выпускает яркий хвост, поднимается до звезд. Ракета. Молодец! Ночью небо, как ковер, и созвездий там узор, а в созвездиях блесточки. Это светят звездочки. Молодец! Держится она на блюдце и боится шевельнуться. С кипятком стоять ей тяжко. Кто она такая? Чашка. Молодец! Гриб не варят, не едят. В крапинку его наряд. Снизу кружево узор. Это красный мухомор. Молодец! На пеньке сидят братишки. Все в веснушках, как мальчишки. Эти дружные ребята называются опята. Молодец! Украшает их народ каждый раз под Новый год. Вместо листиков иголки. Назови деревья ёлки. Молодец! Бьют его рукой и палкой. Никому его не жалко. А за что беднягу бьют? Потому что он надут. Мяч. Молодец! Мы на кнопочки нажмем, к уху мы его прижмем. Помогает часто он, наш мобильный телефон. Молодец! Она весну встречает, сережки надевает. Накинута на спинку зеленая косынка, а платьице в полоску. Ты узнаешь? Это березка. Молодец! Ее всегда в лесу найдешь. Пойдем гулять и встретим. Стоит колючая, как еж, зимою в платье летнем. А к нам придет под Новый год. Ребята будут рады, хлопот веселых полон рот. Готовят ей наряды. Ель. Молодец! Зимою спит устала под снежным одеялом. Весной белым цветом, как девица одета. А с наступлением лета подарки дарит детям. Ее плоды сочны, вкусны, едят до самой до зимы. Яблоня. Молодец! Качается стрелка туда и сюда. Укажет нам север и юг без труда. Компас. Молодец! Это что за чудеса? Дует ветер в паруса. Ни паром, ни дирижабль. По волнам плывет корабль. Молодец! Если он на дне лежит, судно вдаль не побежит. Якорь.
Молодец! Эта рыба хищник злой, всех проглотит с головой. Зубы показав, зевнула и ушла на дно. Акула! Молодец! Добродушный умный взгляд говорит, что вам он рад. Счастлив будет он вдвойне покатать вас на спине. Дельфин! Молодец! Среди жителей морей только он один и смог отрастить на голове целых 8 сильных ног. Осьминог! Молодец! Ай, потешили вы меня, ребятушки, своими отгадками. Пойду приготовлю вам новые загадки. До свидания, мои милые!